Еще, уважаемые товарищи, <laughs> хочу сказать, что предприятие начало отопительный сезон 23 числа. На сегодняшний день, к сожалению, да, я немножко историю. История такова, что у нас с момента начала отопительного сезона прошлого года, 2013 года, до начала отопительного сезона 2014 года на наших сетях, это наше самое больное место, произошло 481 порыв. Еще вот с момента там, 23 ноября ну, по так сказать, сегодняшний день, то есть 23 октября по сегодняшний день, по там, 31, то есть день Хелуима, еще прибавилось э, порядка 18 порывов. Они в разной степени сложности, некоторые большие, некоторые маленькие, то есть, но они есть тем не менее. Поэтому приходится для их ликвидации, она не, происходит, она не останавливается ни днем, ни ночью, ни суббота, ни в воскресенье. Приходится выводить бригады, приходится проводить ремонтную работу, мы постоянно ремонтируем, постоянно меняем там, куски труб. Вот. Но заменяя куски труб, мы вынуждены отключать некоторые, некоторые потребителей. И я приношу за это извинения, но тем не менее ситуация с нашими теплосетями резко ухудшается. Потому что вот, считайте, что так сказать, с начала отопительного сезона прошлого года по нынешнему у нас порядка 500 порывов. На разных трубах. И на магистральных это 800, 700, 700 мм, 530 мм, 325. И на маленьких размерах 108 труба, 57 7 ну и так далее. Вот. Поэтому я признателен э, мэри, который сегодня э, на заседании штаба включила значит, финансирование, но это предварительно пока решение было, включила финансирование замены части уже улиц, улица Гагарина, улица Киевская, улица Чигиринская, на которой есть проект, есть согласование соответствующее, включила бюджет, ну вернее комиссия приняла решение рекомендовать бюджетному комитету мэрии включить ремонт, капитальный ремонт этих улиц, то есть замена труб в бюджет города. Теперь, что касается немного мазутного хозяйства, значит, которое нам было дано поручение восстановить его. Мазутное хозяйство на Кировградской ТЭЦ не работало 15 лет. Спасибо, опять-таки, мэрии, которая переформатировала бюджет на текущий год и выделила 2 миллиона 950 тысяч на восстановление мазотного хозяйства. Мы многое сделали своими силами. Сейчас подготовка к пуску мазотного хозяйства в завершающей стадии. Работа проводится на подъездных путях к эстакаде, слива. Работа проводится уже закончилась сегодня, на замене паропровода, мазута провода. Работа проводится по восстановлению емкости, значит очень активно. То есть у нас сейчас степень готовности примерно 90 состояния мазутного хозяйства. Мы наращиваем, не снижаем темп работ, поэтому, то есть я думаю, что к 5, 4, 5 ноября мы значит, отчитаемся о готовности мазотного хозяйства к работе в сезон. В 2013-2014 роках опалювальний сезон чого можна очікувати? Чи готові готове ваше підприємство до даного опалювального сезону і до можливих форс-мажорів, які можуть статися через ті чи інші ситуації, враховуючи доволі складну ситуацію з газопостачанням в нашій країні? Основная проблема. Мы готовы. Значит, ну, хочу повториться еще раз, я уже неоднократно во всех эфирах говорил о состоянии уже улиц, о плачевном состоянии тепловых сетей. Если взять, например, улицу Гагарина очень не длинную, то достаточно короткую, то вот по этой улице у нас за год произошло 28 порывов. Там не к чему привариться. То есть мы вырезаем бракованные куски труб. Начинаем пытаться приварить новые, значит, не получается, потому что обсыпаются и так далее. И, так далее. и вместо, условно говоря, разрытия там, 2 метра, мы разрываем на 15 метров, соответствующим образом меняя вот эти 15 метров. Трубы. Проблема еще вот в чем, очень серьезная проблема. Резкое удорожание всех материалов, ну, которые связаны, я в первую очередь говорю, есть, с болью, опять-таки, о наших сетях. Металл, весь металл подорожал где-то в два раза. Топливо, вы знаете, значит, подорожало тоже порядка около, так сказать, почти в два раза. И это все ложится временем на бюджет теплоэнергетика, на весомой чаши. Мы готовы, мы готовы к форс-мажору, мы готовы к тому, что у нас будет продолжаться рваться, к сожалению, трубы. И я прошу жителей Кировограда с пониманием отнестись к этому делу. Мы не, не будем сидеть, сложа рукава, то есть будем работать, но тем не менее будут, я думаю, что будут порывы, будут отключения, мы они будем своевременно предупреждать, будем проводить перерасчеты, это для тех, кто, кто с меня слушает и смотрит, будем перерасчеты проводить по начислениям в эти периоды, обязательно обязательном порядке, так что в этом плане вы не волнуйтесь. Но состояние сети наших, оно... оно Критичська і, і проважає поставокся не критично. Угу. І останнє таке запитання, враховуючи ситуацію, про яку ви вказали, і про той е, факт, що буде можливо, можливий перерахунок е, оплати за опалення. Хотілося б дізнатись загалом, е, яка Ціна на даний момент на опалення за квадратний метр, скажімо так, по вашому підприємству. І загалом, чи планується принаймні, можливо, до вас доводились такі плани про підвищення даної плати, принаймні в опалювальному сезоні 2013 -2014? Понятно. Ну так, щоб ви всі знали динаміку тобто, наш взаємодження по тарифам з комісією, вновь на, на, вже вновь сознаних комісії. Значит, мы с Иваном Ивановичем Марковским в среду были на комиссии, говорили о тарифах как раз. И э, идем на то, чтобы мы, э, я еду завтра опять-таки туда вот в эту комиссию, везу письмо, которое говорится о следующем примерно по сути, что лишите нас рентабельности с тем, чтобы у нас там рентабельность 6%, чтобы нас лишили рентабельности, соответственно, денег, которые вложены в тариф. То есть мы уменьшаем, мы сами уменьшаем тот тариф, который нам доверили. Значит, повышения тарифа, конечно, не будет, это однозначно совершенно. Вот, наоборот, мы стараемся то есть, сейчас понизить тариф, чтобы, потому что понимаем, что это социальная, социальная озабоченность есть в тарифной политике. И мы сейчас стараемся понизить этот тариф, насколько мы можем. Ну, конечно, не уходя в убыточную составляющую. Со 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 вот. Но тариф повышен не будет.